привет! Сегодня будем играть в Мигтель, как и обещал, вторую главу выпущу. Смотрите, я тут без вас открыл скин маньяка, ну, скин мясника, вернее. Для маньяка мясник. Также тут можно, тут новые маски добавили, но эти мне еще вот эти вот недоступны. Так что я пока выберу, угадайте кого. Во второй главе зима, поэтому злой Санта. Стартуем. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. Ну, это понятно. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев Таксист был, сказать, похоже, я поддельный. получила удар в голову. Это маньяк, наверное, был. Сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Так, стартуем. Так, отмычка. Нужно поскорее найти выход. Так. Что же этот маньяк собирается делать с этой пустой коробкой? Не знаю, но может узнаем. Так, нам нужно узнать пароль. Но пароля тут нет. Так, нам нужно включить компрессор. Нет. Что за шум? Хоп. Это чтобы он точно не заметил. Нужно вернуться. Надеюсь, он ничего не заметит. Конечно, ничего не заметил. Я же даже свет закрыл. Но больше меня всего пугает это, что гильотина, или как это называется, типа, которая кровавая была. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 364 пароль. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Конечно, все на месте. Постарался. Кстати, ребят, вот вам лайфхак. Если вы не знаете, выключили ли свет или нет, вон там кирпичное отверстие есть. 364 пароль. Да, ручка. Так, да, выключил. Так. Так, да, тут лома нет. Так, ручка приделана. Тут нету. Капкан еще и тут так. Фрэнк. Лом. Что? Кусок льда. Но если логически, если я поставлю сейчас, то я все сразу поэтому лучше заранее все просмотреть. Нормально, все. Да, все нормально. Нам нужно сейчас пройти будет на... Здесь есть две концовки, и мы как раз-таки две концовки сделаем. Что там шумишь? Вот, рычаг. Его нет смысла мне, поэтому его вложим мы вот. Но, ребята, мы в этом видео будем проходить 3 на 3 концовки. Типа 2 концовки в этой главе. И не показал я вам еще одну концовку в первой главе.
Она заключается в том, чтобы не спасем жертву, а просто уйдем за Аллану. Погоди-ка. Что, погоди-ка? Здесь кто-то был? Нет, конечно. Ну, вроде все на месте. Кстати, я советую посмотреть ВК разработчиков Linked Squad. Они там выложили новые посты. Также советую Pipehead Story чекнуть. Это тоже от Linked Squad. Она прикольная, эта игра. Все, рычаг он понес Аллану или Максу, я не знаю. Ну, короче, предыдущей жертве. Так, что это? Опа. Купить невидимые чернила, выкинуть мусор, поставить будильник, положить ключ-карту в сейф. Плоскогубцы. Плоскогубцы тут или что? Да. Ножницы. Пусто. Сразу закроем. Так, а вот это вот мы, по-моему... Нет, по-моему, она открытая была. Ведро. Мы можем это набрать. Оп. Кому не жалко, просто подпишитесь или поставьте лайк, пожалуйста. Потому что... По-братски прошу, потому что, ну, сам на мели. Пустая масленка. Потому что я каждый раз придумываю что-то новенькое. Вернее, способы там, ну, не способы, ну, вы поняли. Блин, я не помню, а эта дверь была закрытой. Ладно, пофигу. Так. Эту дверь он закрывал. Так. Требуется 24 вольт. Нет питания. О, ключи. Нет. А что за черт? Ой, ой, ё-моё! Скорее! Сюда. Предохранитель ставим. Все. Блин, скорее! Похоже на то, что веселая реально ночка у Эмили была. Меня кормят тут каким-то говном. Напишите в комментариях, как эти пакетики называются. С чем они, вернее. Может, тут что-то есть? Пусто. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, никого. Ну, вроде все на месте. Вот реально, когда проверяют, сердце в пятки прям уходит. Он ушел, пришел без ящика, значит, он кому-то отдал. Мне вот теперь реal интересно. Ну-ка. Опа! Раствор МЛ-245. Походу мы сначала пройдем на секретную концовку. 53-82. Кто это там шумит? Опа, на походу жертва сбегает, который я ключ дал. Ну, не ключ, а который рычаг. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ну да, 53-82. Не единственная. А ну живо открывай дверь. 82. Ключ-карта. Только вот зачем она нам? А, закрыть! Хоп.
Попробую позвать на помощь, если Опа. кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Да блин, я не тварь, я просто помогаю людям. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Согласен. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Быстрее, сюда. Ура. Спасибо. Только это не Алан, это... Скорее бежим подальше от этого места. А кто это, Рим? Я не знаю. Напишите в комментариях, кто это. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. Время прохождения 09:26. 9 минут. Команда инди-разработчиков. Топси, редактор, тестировщик. Продюсер, 3D-художник Мулат. Замбрайн, программист. Группа ВКонтакте. Начать игру. А теперь опять, только уже на плохую концовку, то есть мы не будем Много помогать гостей. жертве. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села. Ну, это вы и видели уже. Уже ручка тут, значит, лом этот. Я знаю такой спавн. Мы сейчас еще раз будем проходить, только не для того, а Нужно чтобы поскорее найти выход. чтобы, ну, пройти уже на плохую концовку. Так, 643 или там какой? Опять компрессор придется. Нет, Ты что там шумишь? надеюсь, он ничего не заметит. Конечно, не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 364. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ребят, теперь смотрите. Так, пароль 364. Так, ну это не обращайте внимания. 364. Лом, как я и говорил. Так, да. Ребят, смотрите. Теперь сейчас самый главный момент, чтобы получить нам не секретную, вот эту, которую мы сбежали, а плохую концовку. То есть только, типа, Эмили одна сбежит, то есть я. Смотрите. И нам сейчас туда вот бежать не надо. Вот туда вот не надо к этой двери сразу. Мы подождем. Нет, Чтобы в ящик вот этот, если вы хотите плохую концовку получить, сюда вот теперь ничего не надо класть. А если хотите хорошую, ну, типа, блин, как сказать, я даже не знаю. Ну, нужно быстро бежать к той двери и рычаг вон оттуда взять, закрыть, положить в этот ящик и все. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, никого не было. Ну, вроде все на месте. Конечно, все на месте.
Как я и говорил, жертва вторая не сбежит. А самое главное, знаете что? Это жертва. Если мы в секретной концовке, мы открыли секретную концовку и спасли вот этого человека, то у нас в первой главе этого Макса уже не будет. Ну, типа, когда мы сбегали на лифте. А если мы пройдем плохую концовку, то этот труп останется там. Мгм. Ты что там шумишь? Ну, чё не закрываешься? Ё-моё. О, все. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто закрыл дверь? Ой, я дурак. Ну, вы видели сами, что он сделал. Если этот... Так. Ребят, у меня ЧП. Я ведро найти не могу. Ребята, вот я вот сейчас рил серьезно. У меня не получается найти ведро. Где же... Ой, я ж шкафчик не лутал. Вот же ведро. Все, ведро с водой есть. Практически все так же, как и на секретную концовку. Только нужно не ложить рычаг. Так, подожди. Да, все. Опа. Твою же. А что за черт? Так. Нам сейчас нужно это... Сейчас нам нужно смазать вот это, ну как его, вы поняли. Вернее, нужно достать масло из бочки. Долбаный компрессор. Я сделал это. Если там что-то открыто, то это пипец. Ты куда, маньяк? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Мы сбежим вот теперь через эту дверь. Не через Вроде всё на канализацию, месте. а вот где вот ну, щиток где. Короче, сами все увидите. Мы вот через эту дверь.
А, ключи же я уже вставил. Так, предохранитель вставили. Так, это мы закроем. Так, плоскогубцы. А, стоп. Так. Нет. Что там шумишь? Все, плоскогубцы у меня. Сваливаем. Если я сейчас зафейлю, то у меня одна попытка всего лишь останется. А? Так, Я на всякий случай сразу отсюда, вот сюда. здесь кто-то был. Вроде всё на месте. Фу, значит, у нас побег получится на плохую концовку. Так, идем сюда. Раствор МЛ-245. (8609). Теперь нам нужно включить компрессор. Подождите, 8609. Проклятие. А что за черт? 8609. Нам нужно Нужно сейчас... запереть его, Вот. когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. Есть! Вот! А ну живо, открыла дверь! 8609. Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Лошара. Бежим, бежим, бежим. Самое главное, в капкан не наступить. Ключ-карта. Скорее, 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 скорее. Думаю, быстрее. Блин, давай, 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 давай. Да, плохая концовка. Вы сбежали от маньяка. Вот плохая концовка. И, как я вам говорил, покажу еще одну концовку тоже плохую концовку в первой главе. И на этом видео закончим. Нужно выбираться отсюда. Черт. Какого черта? 70, 75, 69. Нужно поскорее вернуться в клетку. 75, 69. 7, 5, 6, 9. Главное, чтобы он не заметил. Вот что это я сейчас сделал. экстрим испытал. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да-да-да, видимо, показалось. Так, открываем дверь. Шпилька. Ой, рукоятка. Я ее просто шпилькой иногда называю. Кстати. Ну, не знаю, для чего это. Глазодер. Пусто. Рукоятка есть. Так, самое главное это раз, два, три. Черт. Что это за шум?
Все, часть кирки Б и есть. Блин, кирка сама теперь сделается. Все. Самое главное мы сделали. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, показалось. Так, теперь собираем кирку и бежим. Какого черта? Все, у нас рычаг есть. Ой, и дверь с электронным замком, точно. Замком. Если, короче, вы спасете секретной концовкой типа Макса, то этого трупа там не будет. Кстати, это Макс как раз-таки лежит. И, скорее всего, спас нас во второй главе тоже Макс. Погоди-ка. Что Я на паузу поставил. Вот. Это финальный сейчас побег будет. Видимо, показалось. Вот тут тогда болторез у нас будет лежать, да. Вот болторез. Открыть. Засов. А если слить раковину, то у нас ничего нету. Все. Это мы запираем, это мы включаем, это мы включаем. Твою же мать. Кто это там шумит? Этого трупа не будет, если... Вот смотрите, как похоже. Похоже, это Рил, Макс. Давай, быстрее. Согласен, давай быстрее. Ребята, лифт приехал, мы сейчас уезжаем. Ага! Где ты, черт возьми? Нужен. Так вот, может, это для вас не секретная концовка, но... Вернее, плохая концовка, но для меня плохая. Так как жертве мы это не поможем. И смотрите. Сейчас. Вот. Видите, типа, можно... Вот, мы просто можем пройти ее. Смотрите, все. Все. Оцените прохождение лайками. С вами был Никита. Всем удачи, всем пока.